Ну что же, мой дорогой друг, привет! Ты на канале SamirXX63. Сегодня я буду снимать последнюю часть по Метель. Ну, может быть, 4-я часть тоже будет, когда выйдет, конечно же, 4-я глава. Телеграмму я удалил, потому что памяти не было. Ну, я очищу обязательно. И посмотрим все новости о Адели. Что ж, мой дорогой друг, тебе желаю приятного просмотра и хочу вас попросить, чтобы вы поставили лайк, поставили колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. Напишите комментарий, если хотите какую-нибудь игру, и подпишитесь на канал. Вам не сложно, а мне приятно. Что ж, ребятки, мы в прошлых сериях прошли Алана и Эмили. Если вы смотрели мои предыдущие видео, то вы уже знаете, как их пройти. Теперь мы пройдем Юджина. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Что ж, ребятки, понижу звук, чтобы вы слышали мой голос, мои впечатления. Так, капец. Что ж, ребятки, продолжим. Просто дурацкая реклама включилась. Кстати, был новогодние атрибутки. Мы под DOS вот этими брусочками или вот здесь найти отмычку. Нам нужно первым делом посмотреть здесь число. Там, конечно же, не видно. То есть я не запалил. Ну, если вы что-то увидите. Ребятки, кстати, здесь есть капканы. В этих атрибутках очень легко попасться. Он меня уже спалил, ребята. Так, надо быстро ставить ключ. Нужно вернуться обратно в камеру. Я сейчас чуть на капкан не наступил. Кстати, ребятки, если у вас не мой спаун, то ничего. Старайтесь найти мои предметы, которые у меня были. Или используйте, конечно же, подсказки. Ох, вот лошара приперся. Ну чё, вот так я обустроился, короче. Давай, покажу тебе рум-тур свой. Так, погоди-ка. Ну, жду. Что-то здесь не так. Что здесь не так? Все нормально же. Ну, вроде все на месте. Ну, конечно, крыша же не провалилась. Решетка же не сорвалась. Шкаф же не упал. Сейчас он свалит. Опа. Главное, на капкан не наступить. Блин, вот этот вот звук, типа метания, все это страшно, капец как. Нам еще надо проволоку найти. Я, походу, понял, как, ребятки, действовать. Старая дверь. Так, какое там число? Мы можем, ребятки, вот так вот поступить. Идем вот сюда. И смотрим здесь число. 714. Так, даже легче. И здесь у нас будет, как я понимаю, 714. Кусачки. Нет, здесь ржавый нож, ребят. Ну, давайте первым делом закроем, выключим там свет на всякий случай, чтобы он нас не спалил. Ну, как вы понимаете, надо возвращать все на свои места. Оп. У меня же ржавый нож. Оп. Оп, оп. Можем поменять местоположение. Оп.
Что ж, ребятки, идем вот сюда. Ставим метлу обратно. Ну ставься же! Ну, опа. Ну все, ребятки, я не успею уже ту дверь открыть. Все уже сделал? Ну да, ребятки, все сделал. Ждем этого нубаса. Я нет. Фух, я уже запереживал. Блин, он туда пойдет, а я же шкафчики не поменял. Все, ребятки, я не жилец. Или он все-таки шкафчики не палит на новом обновлении. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну что там может быть не так? Давай проверяй и вали отсюда. Вроде все на месте. Ну, конечно же, братуха. Все же может быть на месте. Кстати, ребятки, мы сегодня будем проходить с секретной концовкой. Я сегодня его вам обязательно покажу. Так бы мы подольше пройдем, но время обычно дает всякие маски. Я в следующем видео покажу, как получить многие маски. Шаун отойдет. Подождите. Вот еще здесь может что-то быть. Опа, деревянная рукоятка. Берем топорик. Ой, кстати, топор не палит. Видите, как заспидранил, ребятки? Ух, там вообще немножечко секунд оставалось. Если бы он запалил бы открытый шкаф, то все, мы бы были не жильцами. Он бы нас бы убил по-любому. Так, у нас есть гаечный ключ и топорик. Он ничего не запалит, ребята. Здесь не так. Вроде все на месте. Видите, ребятки, топорик он не запалил. Только теперь этот лошар должен уйти. Мы открываем так, дверьку и вливаем вот сюда. Здесь у нас есть рукоять. Открываем, включаем свет и открываем вот эту дверь. Открываем вот этот шкафчик. И у нас открывается автоматический тайник. На всякий случай закрою. То фиг его знает, что этому дурному маньяку в бошку придет. Так, тут ничего нету. Это? Все, ребятки, у нас времени на что нету. Идем. Просто по-любому, вот. Ну же, давай быстрей. Давай, быстрей. Ох. Успели, ребятки. Он, кстати, может запалить. Нет? Он сейчас как назло идет вот сюда, потому что я сломал там вот дверьку. А он меня сейчас спалит, да. Ну, у нас будет одна попытка, думаю. Потому что чуваки с Ютуба проходили все с первого раза. Что-то здесь не так. Да, и я играю за Юджи. Вроде все на месте. Фух, он туда не попал. Это, кстати, же новое обновление, он мог бы спалить. Потому что новогодние атрибутки убрали. После того, как убрали, я месяц не играл. А месяц назад были эти атрибутки. А теперь, ребятки, я вам покажу одну фиговину, которая вас реально удивит. И оно не звенит. Да, ребятки. Оно не звенит. Еще, ребятки, я вам покажу сегодня пасхалочку. Кстати, печки есть что-нибудь? Да, яй-яй-яй-яй. Да, открывайся. Опа. Штопор. Кстати, штопор нам пригодится для одной фигни. Что ж, открываем вот тут вот дверь. Я как сейчас украинцы говорил. Опа. Металлическая рукоятка, ребятки. Она нам тоже нужна. Мы пока что не выключаем свет.
Ну что ж, нажимаем. Там не надо будет зажимать. Надо теперь выключить вот тут вот свет. Издалека не получается. Так, обойдем капкан. Так, ну все, вырубили. Так, берем вот этот вот стул. И идем, ребятки, где здесь отмечен крестик. Ставим его здесь. Встаем на нее. И откручиваем лампу. Если мы просто, ребятки, будем здесь, то мы просто не дотянемся. Там будет написано не дотянуться. А теперь, чтобы активировать, ну не активировать, а активировать пасхалку, я сейчас хотел сказать, ну же, ставься. Опа. Кстати, ребятки, пасхалку активировать не обязательно. Вы можете просто этого не делать. Просто я хочу пройти на... я случайно нажал на рекламу. Что ж, ребятки, продолжаем. Я просто вышел и обратно зашел. Так, ставься. Поставился. Как миленький. Берем лампочку. Кручиваем. Опа. И, ребятки, чтобы еще раз активировать секретную концовку. Так, здесь ничего нету. Я подумал, что было бы очень круто сделать. И, ребятки, находим здесь отвертку. Сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи. И Опа. через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз... Нам, кстати, надо открыть это. Давайте послушаем это. Вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, 7 людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям. Это, кстати, ребятки, ютубер. Его зовут Юджин. Как я этого чувака, да. Берем топор. Раздалбываем. Такого. Те какое дело. Так. Выключаем свет. Вырываемся отсюда. Да заткнись ты, собака пердунула. Так. Так, спускаем обратно. И теперь заходим обратно. Сработано как эксперт. Да, заткнись уже, достал лаять. Так, ну все уже сделал. Хотя можно не проверять. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Сейчас, ребятки, я дойду до того вот херни. Хотя ладно, не надо. Опа, и так дойдем. До колодца хотел сказать, чтобы быстрее. И это ключ, ребятки, самый важный. Это последний ключ. Заходим вот сюда. Включаем наш свет. И берем отсюда веревку. Просто обязательно надо брать веревку. Кстати, давайте назло сожрем колбасу. Не знаете, где она? А сейчас я вам покажу. Это прям лучше АСМР, реально. Лучше АСМР, реально. Нам надо дверь закрыть, можно и не закрывать. Моя нога! Кстати, он танцует, когда на него нападает. Опа. Заходим вот сюда. Место, чтобы спрятаться. Мы будем выходить, когда и наш Юджин, вот наш персонаж, скажет: давай.
Ой-ой-ой. Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Давай, ливай. Решил поиграть в прятки! Так есть. Давай. Заберем. Лучше открывай дверь. Кстати, он так и говорил и на Алане, когда он свалил. И давайте же все-таки активируем секретную концовку. Она находится прямо здесь. Там, где и Алан находился. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Конечно. Бежим скорее! Ага! Поднимается. Лучше открывай дверь. Мы, ребятки, прошли со секретной концовкой. Но можно и без нее. Просто выйти на свободу. Просто не идти сюда. Она такая беспомощная, не смогла сама выйти. Все пацанам делать надо. И все, ребятки, мы спасли ее и себя. Женщина, познакомиться не хотите, нет? Ну, вы страшная. Кстати, мы здесь сломали, помните, дырку такую? А ну, стая! Ага, хрен тебе, мы уже поперли. Ах ты! Что ты нам сделаешь? Лошок. Мы уже спустились сюда. И здесь мы, ребятки, спасали Эмили, если помните. Вот, если сюда нажать. Заперто. И тут наша локация. Нихера себе, как она ходит прям. Модель! Что ты стоишь, отливай? А ты в футболке, ты вообще нормальная? 15 минут 26 секунд. Ну, ребята, я с секретной концовкой проходил. Так было бы 8 минут. Просто с секретной концовкой еще больше. Иногда у меня было где-то 30 минут. Да я вообще не знал, что делать. Меня столько раз ловил маньяк. У меня было 10 попыток где-то. И все, на это ушло 10 минут. Вот, кстати, все. Телеграм-новости, YouTube-канал Топси Плей. Кстати, смотрите, ребятки, Топси. Лучший хоррор. Короче, ребятки, мы все прошли. И еще раз напомню. Если хотите посмотреть спидран, то заходите на канал Топси. Он вообще крутой чувак. Короче, еще раз повторюсь. Поставьте лайк, подпишитесь на канал и ставьте колокольчик, конечно же. Ну что ж, ребятки, мы прошли пока что метель. Ждем новую главу. Что ж, ребятки, с вами был я, Самирикс 63. И всем пока.